Потешник, осерчал Федот, созвал честной народ. Решили соседи пособить Феде. Фрол взял кол, Устин взял дрын, Игнат взял ухват, и все за Федотом к царевым воротам. А навстречу им генерал, черт бы его побрал. Подскочил бочком, поводил зрачком, произвел догляд и к царю на доклад. Генерал, там собрался у ворот этот, как его, народ. В общем, дело принимает социальный оборот. А всему виной Федот. Это он мутит народ, подбивает население учинить переворот. Царь. Ну а ты у нас на кой свост тряс саблею такой? Мы ж зато тебя и держим, чтоб берег царев покой. А после дождя в четверг дам еще медальку сверх. Только ты уж постарайся, чтобы народ меня не сверх. Генерал. Ишь, ха, медаль, большая честь. У меня наград не счесть, весь обвешанный, как елка, на спине и то их шесть. Охранять тебя от бед мне резона больше нет. Ты за собственную подлость сам должен держать ответ.